Привет, мои хорошие! Я сегодня хочу рассказать о вот этом удивительном продукте. Называется бальзам корень. Он идет бальзам широкого спектра действия. Как применять его можно? Смотрите, взрослым можно мазать все больные места. Ушибы, где-то стрельнуло, где-то заболело, кашель начался, сразу же грудь, спину. Голова заболела, виски, нос не дышит, крылья носа прям сразу намазали. Горло болит, вот здесь все прям промазали. И обязательно ноги намазать и укутать в тепленькое. Можно даже делать ванночки. В теплую воду добавляете несколько капель. Вот, и прогревается. Я сама делала, я увидела эффект, знаете, какой? У меня давно на ногах есть натоптыши. Вот, ну, может быть, из-за того, что все время стояла на ногах, потому что профессия такая. Вот, за креслом стоишь всегда. Возможно, из-за этого. И я заметила, что вот я начала делать вот эти ванночки, они стали намного мягче, и сейчас меня уже не беспокоит. Но я продолжу, и я надеюсь, что они совсем уйдут. Вот, прям очень надеюсь. Вот, деткам, как я применяла деткам. Марии и Настеньке я, в общем, мазала ножки, и Марии я мазала грудь и спину. Когда она болела, когда был кашель, вот. Мужу тоже я мазала грудь и спину. Я увидела результаты, мне очень понравилось. Кашель становится сразу мягче, его становится меньше. Вот. Самое главное, нужно применять. Не так купить и поставил на полочку, а если взял, то нужно обязательно применять. Вот такой вот удивительный продукт у нас есть в компании.